А чё ты удивляешься? Да, фул. Я тебе говорю, что ты удивляешься? Что нас так кидает? Уже давно пора привыкнуть. Я на первом месте. Это так ты и будешь на первом месте. Если б я так часто играл в рейтинге, я бы уже не ниже тебя был. Такс. Ты с ВПшкой? Да. Тогда можете метки не кидать. Бери, я для спрея, если нужен. Я хочу, блядь, запрыгнуть. Ну, понятно. Ну, вода. Коля, тут это энергетика тебя оставил. У меня есть. Ну, я это уже взял. У меня энерго есть. Что-то вообще слабенько тут, блядь. Ну да. О, ключ как? Какая? Подарок? Да. Понятно. Ой-ой, я из защитного кейса забыл выложить. Ну ладно. Почему там столько меток, ты посмотри. Там люди? Видел? Ну знаю. Две Видел. фиолетовые. Так, вижу бота. Это я тоже вижу. А Коль, кого твоя любимая? Или то были метки на карточках просто. Пускай все просто карточка. Нахер я их столько понабрал, блядь. А, Еды. спрей от насекомых. Коль, где? Чё? Вот. Убери к себе.
Нихуя себе, блядь. Богатенький, бля. Не, ну я просто не смогу его спрятать. Я защитный контейнер не выложил. Что не сделал? В защитном контейнере две шмотки не выложил. Бывает. Чё, куда? Или на военку идем, или направо через туннель. Через туннель хочешь? Я тебе предлагаю. Надо идти на этот. Ключ-карта где? Знаешь, на военку бежим. Так. Модуль от АКМ будешь брать? Не. Блять. Так. Что выкинуть? Не знаю. Такс. Все починился? Да. Все запиздили. На виллу пойдем. Чё? На виллу? Чё-то не очень хочется. Откуда? Не знаю. Вот сколько у нас очков? У меня 112. 200. Я бы такой бы съебнул вообще. Тогда я вызываю. Давай, И идем вниз. пошли. Вот, по двум сторонам. Мне получится сюда залезть, да. Так, вот, по-моему, не получится. Башка мешает. А? Башка мешает. Да. Так, если бы получилось залезть, было бы вообще шикарно. Со спины их гасить. Ну, возле нас никого нет. Вот уж хорошо.
Что ты там делаешь? Химичусь. Ну? Успешный побег. Мгм. 225 тысяч. Сумки. Так, АКМ фиолетка, АК-103 синий и ЭП-90 петух. АКМ возьму. Везет. Смартфон. Мне что-то не дают. Смартфон, рация или электродрель. Блин, что-то тебе не дают. Да ты уже все понабрал. Мало. Ну, извиняйте. Так, броня в 4В. Шлемов у меня мало, блядь. В принципе, шлем можно купить, правильно? Шлем-то дешевле. Так. $322 000. Еще Блядь, 2 только аврилы дали. опыта только... Ух, нихуя себе. Чё? Опыт Аврил тебе дали. Это задание. Ясно.